старая матросская песня «Раскинулось море широко». Вах, ты не в силах стоять, сказал кочегар кочегару. Огни в моих тонках совсем догорят, котлах не сдержать мне ушаду. Товарищ ушел, он лопату схватил, собравший последние силы. Дверь топки привычным толчком отворил, и пламя его озарило. Окончив кидать, он напился воды, воды опресненной, нечистой. С лица его падал под сажи следы, услышал он речь машиниста. Ты мог, ты не кончив, не смеешь бросать, механик тобой недоволен. Ты к доктору должен пойти и сказать, лекарство он дал, если болен. На палубу вышел, сознания уже нет, в глазах у него помутилось. Увидел на миг ослепительный свет, упал в сердце больше не бивает. Ночь в лазарете покойник лежал, в костюме матроса одетый. В руках восковую свечу он держал, вот таял зарою согретый. К ногам привязали ему колосник, и койкою труп обернули. Пришел корабельный священник старик, и слезы у многих сверкнули. Пропадают. Мы бегут от винта за корабль.